Сегодня мы поехали, купили на нашу семерку там немножечко запчастей. Владик у нас, он в роли бухгалтера, он все знает, расскажет, сейчас посчитает, все расскажем. Сегодня мы будем работать с семеркой еще. Купили тут немножечко, вот так вот, если посмотреть, то полный багажник. Карты взяли, укрывное, для салона много чего взяли, ручки, евро взяли. Взяли евро. Много, короче, всего интересного взяли. Вот, сейчас будем по пути все рассказывать, показывать. Тут он. Я сегодня себе наконец-то, вот у меня сбылась мечта. Я взял себе вот такой инструмент, наборчик инструмента. Просто у меня все это есть, но все это пришло в такую как бы плачевное состояние, что пришлось покупать. Вот. Так что вот. Купили вот такой вот пескоструй, пистолетик 250, взяли карты, взяли обешумку, шумку такую на полы, что стелить. Взяли линолеум, не стали выдумывать с ковролином. Ну, в принципе, роли как бы немного. Как бы если под евро, конечно, косить, то можно взять ковролином. Ну, а так, все равно все сделали. Сейчас будем разбираться. Там, во-первых, надо, сегодня хотим заняться салоном, сиденьями. Вот, надо сиденье снять, поварить под сиденьями все эти прибабахи, и будем потихонечку восстановим торпеду, салон, свет сделали. Сегодня, кстати, сниму тоже, ну, как бы покажу, как там вот перекупы какие плохие. Вот, а мы покажем, как хозяин делал свет. Вот, как он провел проводочки и подключал их тупо к аккумулятору. Ну, это, ну, чтобы ничего не делать, брал провод и просто подключал до плюсовой клеммы к аккумулятору, протянул провод. И так по верху, причем не внизу, не по салону, а по наружу был протянут провод. Ну, это все я впоследствии расскажу. Ну вот, мы поварили. Вадюха радостный такой, радостный. Сейчас будет красить. Вот это вот мы... Сейчас у нас специальная мастика такая разведенная. Сейчас Вадик вот это все, что мы заварили, закрасит. Вот. Будет все как по-людски, как говорится. Поповарили, все сидушки болтались, все телепалось. Сейчас все выможем, выкрасим, постелим новую обешумку, сделаем. Здесь вот сейчас убираем багажник, все. Будет в багажнике чисто, красиво. Вот. Валик сейчас закрасит там. Наведем порядок. Купили обешумочку. Сделаем чуть-чуть на пол, постелим обешумку. Шумотеплоизоляцию. Вот. Но здесь еще один был прикол в этой машине. Вот вы говорите, не покупайте. Сейчас, не покупайте машину у перекупов. Не дай бог купить машину у перекупов. Такие они плохие. Вот. Ну, я вам хочу вот сейчас показать тут одну штуку, значит, что здесь было в этой машине. Эта машина была от хозяина, покупалась, человек на ней работал, он торговый агент, работал на этой машине, и вот, значит, что здесь, у него почему-то перестали гореть задние габариты. Ну, разбираться он долго не стал, хотя разобрал всю торпеду. Почему они у него не загорелись, он так и не нашел. Как он вышел из положения? Он взял вот отсек, вот здесь провод, цеплял здесь проводок и протягивал вот его сюда, вот так, по вот этому желобу, и туда, и подсоединял к аккумулятору в ночное время суток. И шпарил с этими. Ну, как бы, интересное, конечно, было кино, интересная постанова. Ну, так, нормально, как бы по-человечески так можно делать.
Так что не берите у Перекупа. Вот бедные несчастные негодяи взяли автомобиль, нашли оборванный провод, подсоединили габариты, сейчас они горят, сделали, раскрыли все, поповарили днище, поповарили в салоне все сидушки, все на свете, поменяли сиденья, чтобы как бы вам объяснить, там сиденья были только номинально, только спинки стояли, сидушек самих как таковых не было, они уже все в дрыбодан разломало, разбило их. Вот он поснимал все эти, всю бороду, все посымал, а собрать назад у него как бы, кукушки не хватило. Вот он вот так вот. Не берите машину, не дай бог, у Перекупов. Что ж такое? Вот Перекупы негодяи все. Вот такого вот склада. Вот у нас заднее сиденье. Это еще ничего так, оно еще можно даже перетянуть, оно будет как-то на что-то похоже. Но вот все остальное состояние, конечно, обещает жить. Как-то так. Вот сидушка, это еще живая. Это пассажирское сиденье мы сняли, а водительское хотел показать, там вообще было убитое до делов. То есть вот так. Сегодня, кстати, ездили, искали вот такие вот накладочки на бампера. Они здесь лопнувшие, а впереди ее вообще нет. Что это они, что-то цена у них, как бы чуть ли не цена самого бампера. Потому не знаю, посмотрим, что мы будем с этим делать. Делать что-то, конечно, будем. Вот мы сняли кресло, перебрали все новые механизмы, поставили, поперемазали, сейчас все смажем и поставим на место. Сейчас возьму еще литок. Какие плохие, я говорю, Перекупы какие плохие, да? Блин, ремонтируют машины, кресла ремонтируют, все делают, все новое, все абсолютно рабочее ставят, идиоты какие-то. Сейчас возьмем, смажем это все, чтобы оно работало. Підсилювачем звуку Мега ви зможете чути навіть розмову людей у сусідній кімнаті. Тепер у ваших дітей не буде від вас секретів. Сьогодні підсилювач звуку Мега смажем это все. І навіть не 1000 гривень. Усього 599 гривень. Підсилювач звуку Мега. Телефонуйте і замовляйте за номером на екрані просто зараз. Все салазки смажем. Його не помічаєш. Живеш звичайним життям, наче й не було проблем зі слухом. Воняет, это литов, да? Газом, вот открываешь, литов воняет газом. Так что, такие они поганые вообще эти Перекупы. Вообще ужас. Ужас. Что с ними делать? Как с ними воевать? Зато хозяин взял переброску, бросил через крышу, чтобы горели задние габариты. Это я вообще хозяин, понимаете? Это вот мы взяли машину у хозяина, чтобы вы понимали. Сидушки вообще убитые. Это вот мне отдали просто сидухи, это мой товарищ, мой родственник отдал мне сидушки. Вот мы сейчас ставим эти сидухи, они более-менее живые, это шестерки. Вот, ставим, правда нет одного подголовника, то мы купим, поедем на разборку, где-то поищем, найдем. Вот, так это ж, они сидушки, они вот все, вот мы их перебрали, пересыпали, они все рабочие абсолютно. Сейчас поперемажем их, вот эти все салазочки помажем сейчас тоже. Вот, чтобы они работали все. Вот. И они будут у нас функционировать. Я так почему-то думаю. Контролювати пульс, тонометр великий, його з собою постійно брати не будеш. Ідеально
Ідеальним рішенням для мене став браслет здоров'я. Простий, зручний, зрозумілий і точний. Ну вот. Браслет здоров'я – це И такие перекупы негодяи. Просто вот я вообще... Я в шоке. Как они людей, гады, дурят. скільки кроків ви пройшли за день. Показує, яку відстань ви Вот мы переделаем. Человек будет ездить, будет радоваться, нас вспоминать. пройшли здоров'я. Ну, все работает. Цей пристрій Все отлично работает. Засаживаем эту дверь. Это все на место. і замовляйте браслет Закрываем и вставляем сиденье на место. за 1099 Все остальное покажем дальше. Якщо ви зателефонуєте, Всем привет! Добрый вечер! Что я вам хочу сказать, ребята? Сегодня мы хорошо с Вовой потрудились, сделали салон, навели порядок в багажнике, поставили сиденье. Сделали салон, это мягко сказано, грубо сказано. Начало Ну, мы, положено. да, мы подварили. Здесь, вот здесь было все отломано. Мы все попереварили. Там чуть-чуть подварили. Все загрунтовали, замовилили. Вот, и поставили сиденье. Но нас постигла неудача. Это одно из сидений. Вот, ну, посветись, фонарик. Вот это сиденье, спинка, вот она не держится. Ну, это мы завтра перекрутим. У нас есть механизм весь. Завтра перекрутим все. Более-менее нашли, упорядочили провода. Владик, что ты делал по багажнику? Навел порядок. Осталось грязь вот эту пылесосом вымести. Подоставал пластмасски, помыл их. Поснимали, да? Что там, целое? Все. Да, все целое. Так вот все живое. Все более-менее живое. Вот. Он носится с москвичевским подголовником. Вадик, он не подходит. Я тебе говорю, это москвичевский подголовник. Да, что-то, братан, не подходит. Да не подойдет, я уже померил. А ты уверен? Конечно. Я его первый знал, но так-то всякий для успокоения души все-таки я померил. Он не пролазит туда. Ладно, будем искать. Покажи мне сейчас капот и его состояние. Да, ну под капотом здесь вообще, конечно, мрачно все. Все мрачно. Состояние. Сейчас я принесу фонарь. Да, ну видно. Да, тут Так с фонарем еще лучше. страшно на это все смотреть. Подсветил. Наверное, еще с завода не мылось, под капотом Да, ничего. под капотом никто ничего не мыл, как вот в заводе еще, наверное, помыли ее, так вот и хорош. Ну, а так она. Все мы подготовим, сделаем. Что нам сейчас? Мы сейчас Дворники Вадику поменяем. обязательно сегодня купили. Сейчас поменяем дворнички. И будет красота. Новая машина вообще. И вот поменяли дворники. Ему красивые будут. Вадюха все уже. Вадик на лыжах. Здесь копытом бьет уже на работу, да, Вадюха? Да, надо на работу уезжать. В ночь. Везу тебя. У нас профессия с тобой, блин. Ночью работаем, днем Ночью работаем, днем работаем. Отдыхать некогда. Ну ничего. Завтра посмотрим еще, что с резиной переберем, посмотрим, что куда переставить. Да, дворники работают, чистят, все отлично. Ты что? А что они не пошли? За кожною стрілою фотографії собі сподобається. Ну что, встали, все замерзли? А нет, они живые, все живы.
Ты наверх подними вот эту штуку. Да. Ну, в принципе, все ровит. Все работает, у нас уже ночь. Вообще у нас еще, честно говоря, вот пацанам, особенно с севера, показываю. У нас еще вон виноград висит, листья, виноград. У людей уже заморозки, морозы, снега идут, а у нас еще. И у нас еще А у рубашка. нас еще клубника цветет. И у нас гараж открытый, насквозь. Виноград висит. У нас полная еще идиллия на улице. У нас полный шоколад. Ну что, пока все собираем, сгребаем. Вот. Запаску ту проверь, Вадик. Может, та живая запаска, ту возьми. Веде його за 8 тисяч кілометрів. У намісті Вадюк, нету запаску, ту посмотри запаску. Там где-то